На конкурс дети читают стихи Анны Пушковой 5 лет. Республика Карелия, город Петрозаводск. Порт Давыдов. Давайте скажем что-то о победе. Начало мая, красные гвоздики, как слезы тех далеких страшных лет. И ветераны, праведные лики, особенно, которых больше нет. Когда опять подходят даты эти, я почему-то чувствую вину. Все меньше вспоминают о победе, все больше забывают про войну. Никто из нас за это не в ответе. И сам с собой веду я разговор, как много было войн на белом свете, как много лет уже прошло с тех пор. Идут по телевизору парады, горят в архивных фильмах города. Те, кто остался, раздают награды и кажут, что было так всегда. Ведь война еще исчезнут не готова, те годы миллионы личных драм. А потому давайте вспомним снова всех тех, кто подарил победу нам. Когда гулять на майские поедем, веселые, довольные вполне. Давайте скажем что-то о победе, исполним хоть немного о войне.